У Дніпропетровській області триває масштабна робота з розвитку медичної галузі. Під керівництвом голови Дніпропетровської облдержадміністрації Олександра Вілкола у лікувально-профілактичних закладах області проводяться ремонтні роботи, закуповуються сучасне медичне обладнання та нова техніка. Все це має на меті забезпечення якісним медичним обслуговуванням жителів нашої області. Питання охорони здоров'я у жовтих водах. Також перебуває під постійним контролем у владі. В місті проводиться оснащення медичних закладів сучасним обладнанням та технікою. Відкрито три амбулаторії загальної практики сімейної медицини. На сьогодні відділення швидкої медичної допомоги СМЧНОМ 9 у жовтих водах отримало новітній транспорт, оснащений сучасною апаратурою. Завдяки такій техніці жителі жовтих вод можуть отримувати своєчасне та якісне надання швидкої И допомоги мы получили великолепный подарок 24 числа который вручал нам глазунов серий николаевич это автомобиль Peugeot боксер категории Б. это линейная бригада скорой помощи который оснащен всем необходимым для того чтобы оказывать скорую помощь там есть электрокардиограф, там есть дыхательная аппаратура, там есть кардиоскоп вместе с дефибриллятором, что очень важно при реанимации особенно больных, которые страдают сердечно-сосудистыми заболеваниями, да и при травматологических каких-то травмах, заболеваниях и так дальше. Это очень важно. Там есть дыхательная аппаратура, там есть кислород там есть шприцевой дозатор и очень много еще таких, скажем, аппаратов и приспособлений, которые очень важны для оказания медицинской помощи. Поэтому, конечно же, оказание скорой помощи жителям города Желтые воды, конечно же, улучшится. Не только потому, что новый автомобиль красивый, и он не будет ломаться, и мы будем проезжать вовремя, но и качество обслуживания, которое будет, когда будет бригада проезжать в этом автомобиле, конечно же, будет значительно выше. Неоднократно, скажем так, обращались к руководителям наших предприятий крупных, к спонсорам. И вот как раз вот к 24 числу мы собрали необходимую сумму денег для того, чтобы купить автомобиль скорой помощи. И получилось так, что вот мы купили автомобиль скорой помощи и нам подарили автомобиль скорой помощи и получился у нас вообще вот как бы праздник праздников, потому что медики получили два автомобиля, два новых автомобиля. Значит, второй автомобиль это «Газель» на базе «Газели», он тоже категории «Б». Значит, и получилось так, что 90 тысяч было выделено восточным гоком, 40 тысяч восток Руда дала, и 20 тысяч это, собственно, наш день медиков, которые заработаны по спецсчету, мы добавили и таким образом купили за 150 тысяч этот автомобиль. Вот. Мы рады тоже этому, потому что это большое дело. Ми зділяли істенне вже оказання медицинської допомоги екстреної медицинської допомоги буде значительно на вищому рівні, ніж воно було до сього. Згідно з реорганізацією швидкої невідкладної допомоги, вона буде розділена на дві частини: власне, швидка та невідкладна допомоги. Які ж завдання буде виконувати кожна з них? На неотложку лежаться практичні задачі, які будуть виконувати первичка. Это высокая температура, сыпь непонятная, да, повышение артериального давления, головные боли. Дальше, например, там, ну скажем, обезболивать необходимо людей, которые тяжело, тяжело больные, вот, перевозки всевозможные, медицинские, это ляжет все на неотложную помощь. Понимаете? А остальное все скажем травмы боли в животе в сердце инсульты там инфаркты очень тяжелые какие-то состояния все это пойдет на скорую помощь и таким образом мы освободив частично вот тот транспорт который был от такой работы которую может выполнить фельдшер а на всех остальных машинах будут ездить у нас доктора. То есть мы будем оказывать высококвалифицированную помощь. Хочу сказать, что на сегодняшний день скорая помощь обеспечена абсолютно всем необходимым в плане оборудования, в плане медикаментозного лечение практически все у нас есть мы абсолютно ничего как бы согласно протоколу мы все имеем для того чтобы оказывать скорую помощь ну что касается горюче смазочных материалов значит ну ситуация прежняя абсолютно прежняя просим у людей просим у людей помогают вот ну пока другого не дано пока другого мы ничего не видим к сожалению, бюджет настолько скуден, выделен для медсанчасти, что мы практически не можем обойтись без помощи. Это не только люди помогают нам. Та же Восток Руда помогает, тот же Воздгоп помогает, та же мэрия вот, через фонд «Наше место» помогает. Значит, медики сами собирают деньги для того, чтобы заправить автомобили. Со своей зарплаты медики. Вот. Мы обращались и к народному депутату, помогали нам. Ну, и сами люди помогают. Мы просим денег. То есть мы, когда обслужим вызов, мы просим, пожалуйста, если у вас есть возможность, пожалуйста. Значит, кто не дает ничего, ничего страшного. Вот, хто помог, спасибо большое. Ці ж деньги йдуть на заправку для того, щоб заправити другой автомобіль. В цьому році в жовтих водах відкрито вже третю по рахунку амбулаторію сімейної медицини, яка працює на Василій Іванівці, третю амбулаторію, яку закінчили ремонт ми буквально півтора. даже месяц, скажем так, тому назад, вот эту амбулаторию и те недостающие аппараты, которые не хватало нам на те две амбулатории, опять-таки нам вот на эту амбулаторию и на те две амбулатории опять-таки подарил Сергей Николаевич Лазунов. Вот. Там на сегодняшний день есть и компьютеры, и холодильники, и необходимые сумки укладки для врачей, сумки укладки для медсестер. Там есть, а, я уже пульсоксиметр сказал, да, значит, мы э, помогли, он помог, значит, э, и детскому отделению, и детской поликлинике, и весы новые детские, специальные. И я вам хочу сказать, что по итогам работы, за первые полугодия. Значит, медико-санитарная часть на сегодняшний день выглядит очень достойно на фоне таких же городов, таких же районов с таким же количеством населения.